Всем привет, меня зовут Мистер Ченнинг, и у меня есть мотоцикл мечта Harley Davidson Road King Classic 97 года. Видите, какой прекрасный. И сегодня редкий день, когда под ним мы можем даже увидеть лужу масла. Я думаю, что он там видно. Вон она там. Он немножко подразобран. Кто следит за моим каналом, кто подписан на телеграм-канал, на телеграм-чат, в курсе, что после того, как я завел мотоцикл, начал на нем ездить, у меня появился какой-то бряк. И я вот месяц анализировал, разбирался, что это за бряк. Самое интересное, что он вроде как присутствовал только на холостых, но как только растеплелось, как только стало потеплее на улице, я прокатился до полярных зорь, или зарей, как правильно, и заметил, что звук переместился уже с холостых оборотов, то есть он в интервале уже начал появляться от холостых до средних оборотов. И такой звук прям неприятный, металлический, брякающий. Ну, короче, что-то не то. Гуглил, я искал, я посмотрел множество форумов, я импортные форумы смотрел, изучал, что же могло стать причиной. Позавчера я разобрал первичку, снял, впервые в жизни я снял на своем мотоцикле ротор генератора, посмотрел, что у меня еще генератор родной, все на месте, в первичной передаче все замечательно, все идеально. Регулировал штанги, поменял гидрокомпенсаторы на заднем цилиндре. Ну, для интереса, думаю, у меня старые-то лежат, они рабочие. Просто на одном из них был ролик поврежден, но гидрокомпенсаторов 4, я 2 выбрал живых. И вот вчера поставил гидрокомпенсаторы, отрегулировал штанги, все дела. Только заводишь, вообще тишина идеально работает. Идеально, просто вот замечательно, прекрасно, блин. И, ну, вообще проходит 5 минут, начинает побрякивать. После поездки, то есть когда он поднагреется вообще капитально, блин, брякает, вообще капец. Ну, может быть, этот звук только я слышу, я уже думал, что я параноик. Может быть, если стояли бы прямотоки, его было не так слышно. Блин, брякает в нижней части и уже все перебрал, все, что можно, блин. Пол мотоцикла, говорю, уже думал, но я не лазил в рокербоксы, потому что я четко знаю, что там я не лазил в цилиндропоршневую группу, потому что там тоже как бы все нормально и вот просто по логике вещей. И вот раздумывая о том, что в чем же причина этой ситуации, ну, я залазил зимой в цилиндропоршневую группу, да, поставил железный запон и залазил в первичную передачу. Снимал первичную передачу целиком, и вот поэтому я начал копать с первичной передачи. Я говорю, регулировал штанги, нифига не меняется, штанги вчера уже даже приотпускал, нифига, ничего не меняется, ничего не изменится. А брякало-то неприятно, да, и казалось бы, ну, вроде как детали все нормальные стоят, качественные, ни у кого проблем нету, но брякал, вот это херовина брякала. У меня других просто слов нету. Я за нее отдал в районе, по-моему, 7500 жалоб в интернете на нее. Ни у кого нету. Все, кто ставят, счастливы. Это железный сапун. Железный сапун, который очень плотненько вставляется. Все, вот на нем, видите, рисочки есть, но это ничего страшного. Очень хорошо в отверстие вставляется там и замечательно все крутится. И, казалось бы, как он может брякать? Но я начал думать просто по логике вещей. Думаю, может быть, расширяется отверстие, в котором он сидит. Да, он там заходит в специальную выемку под правой крышкой картера заходит в специальную выемку, и думаю, может быть, выемка расширяется, если пластиковый сапун, он пластиковый, он не шумит, да, а вот этот, может быть, расширяется и начинает вот так вот трын-трын-трын-трын брякать там, да, хотя он достаточно плотно входит. Ну, может быть, разница там в тепловом коэффициенте там расширения вот этих материалов там, опять же, играет свою роль. Думал, может быть, я перетянул его, да, но видите, здесь следов никаких нету. Думал, может быть, шайбу неправильно подобрал, может быть, думал, его как-то там зажимает, и он там...
Ни хрена, ребята. Вы представляете, вот на нем нету никаких следов. А брякала сама шестеренка. Просто я за нее деньги отдал, но мне немножко обидно. Ну, ладно, фиг с ним. Главное, причина найдена. Я говорю, я поменял масла 2 раза. Блин, нифига ничего не меняется. Вот, что за ерунда? Непонятно. Ну, зато теперь у меня харлеевская минералка залита. Шестеренка брякала. Вот, посмотрите, как она брякала. По осевой-то его шайба удерживает. А так вот он может вполне. И очень похоже, кстати. Вы видите, она просто брякала при зацеплении. При зацеплении, понимаете, видимо, зазор все-таки между шестернями играет роль. Может быть, была бы она там чуть как-то плотнее. Может быть, была бы был бы какой-нибудь другой распредвал. Может быть, она бы не брякала. Но распредвал стоит стоковый, и она брякает. Она брякает именно при зацеплении. При этом на ней следов нету. Видите, следов вот здесь вот на зубьях вообще ни одного следа нету, что там что-то как-то цеплялось. То есть с этим бряканием можно было там, по сути, ездить. Но, блин, оно так хардкорно брякало. И это при том, что у нас еще тепло не настало. У нас, наверное, сейчас где-то градусов 7, видите? Вот. Но погода сухая, это радует. И я на самом деле бы уже катался бы вовсю. Я говорю, я 1000 километров вот с этой штукой брякающей проехал. Вы представляете? И она брякала. Вы посмотрите, я говорю, пластиковый сапун, он не брякает. Я говорю, они, в принципе, идентичны. Надо было, может, штангелем обмерить там, по диаметру вот этой шестеренки. Вот. Но пластиковый сапун, он работает гораздо тише. Вот такая вот ерунда. Буду ездить со старым пластиковым сапуном, он еще более-менее живой. Но и закажу оригинальный, может быть, пластиковый сапун и новый, я имею в виду. И поменяю его потом при возможности. Короче, вот такая вот ерунда. Ну, ребята, как бы у меня просто эмоции через край, потому что... Ну, вы представляете мое состояние? Я говорю, перебрал мотор, уже пора кататься, уже конец мая, уже можно там какие-то планы, там отпуск, куда-то какой-то дальничок, но с таким бряканьем, да, подозрительным, куда ты нахрен поедешь? И, ну, настроение такое, знаете, в упадке было. А сейчас эта причина найдена. И я не устану повторять, я повторяю каждый раз. И это, наверное, будет одним, знаете, таких... основополагающих принципов владения Харлеем, что на Харлее, вот на вот этом вот Харлее, на нем ломается, как правило, то, до чего добрались ручонки его владельца. По опыту владения мизантропа, вот по моему опыту владению, нахрен, я говорю, если бы я не ставил железный сапун, я бы сейчас ездил бы уже месяц и не парился. А говорю, вот это бряканье. Но оно мне стоило 7000 сапун и 6000 я за масло отдал, за харлеевское, за оригинальное. Потому что сейчас бы я ездил на амсоиловской синтетике, ездил бы и не парился. Вот. Но при этом стружки нигде нет, никаких следов нету, все замечательно, все прекрасно. Я говорю, когда я вскрыл, ну, все идеально. Все там идеально, все замечательно под этой правой крышкой картера. Но самое интересное, что ее вскрыть оказалось гораздо проще, чем разобрать там первичку, потому что... Ну, когда знаешь, выхлоп я практически не снимал, так его чуть-чуть в сторону отодвинул, мне там места хватило. Так что будьте аккуратны, ребята, когда вмешиваетесь в свой мотоцикл. Короче, не мешайте машине работать. Вот, работает там. Начнет что-то стучать. Копайтесь, разбирайтесь, блин, и копайте в ту сторону, куда вы залезли. Я говорю, ну, вот, по логике вещей я вот, короче, дошел до того, что куда я залез, там и брякает. Так что эпопея, ну как эпопея, оно ездило. Я говорю, на ходу вообще никаких ощущений, только что вот брякай. Эпопея с бряканием закончена. Желаю, чтобы ваши железные кони вас не подводили. Вот даже если это Honda, она все равно может сломаться, но просто в Honda вы не поставите железный сапун, поэтому японские мотоциклы лучше, потому что ты многие детали там не можешь поменять в принципе. А в Харлее ты можешь эти детали поменять,
заменить там, тюнинговать. Вот нахрен тюнинганул на свою голову. Но сапун пока у меня полежит. Этот железный, возможно, когда-нибудь если поставлю другой распредвал и попробую с другим распредвалом поставить этот сапун. Возможно, будет как бы там поплотнее и поменьше бряканье. Но вы представляете, брякает. Я еще размышлял о том, что ни у кого не брякает. Ни одного отзыва негативного, что сапун брякает. Нигде я не слышал, что он брякает, железный сапун. Я говорю, как это? Ни у кого не брякает, а у меня забрякало. Ну не может быть такое. Нифига. Вот. Один случай может быть на миллион, но вот мне так вот повезло. И тут мне надо сделать небольшую ремарку по поводу, почему же сапун брякает. Да, дело-то не в самом сапуне, дело в зазоре между шестерней сапуна и шестерней распредвала. И тут просто такая история, что скорее всего, что уже изношены шестерни. И изношена не только шестерня распредвала, а изношена шестерня, которая называется Кампинион. У нее существует 7 размеров заводских. Это мне подсказал Костас, что говорит, можно начать с этой шестерни и, возможно, что-то изменится. Изменится зазор и изменится чуть-чуть, там, незначительно, может быть, как-то выровняется и будет меньше брякать, то есть не будет создаваться резонанс, и, говорит, эта шестерня будет гораздо дешевле, чем, ну, не то, что гораздо дешевле, шестерня, грубо говоря, там выйдет в те же деньги, что и покупать новый пластиковый бризер, но я думаю, что я оставлю это на зиму, буду разбираться, замерять. На самом деле существует 7, я посмотрел мануал, 7 размеров шестерен Кампинион, то есть которая шестерня стоит на коленвалу, и 7 размеров шестерен распредвала. И опять же, Костас, спасибо, подсказал, оказывается, распредвал-то он теоретически он разборный, шестерню можно распрессовать и напрессовать. Вот. Но Кампинион, если можно найти, да, ремонтный размер, так сказать, побольше диаметром, то шестерню, не шестерню, а распредвал, вот ремонтные распредвалы шестерни найти, наверное, практически нереально. Вот именно с теми размерами, которые указаны в мануале. Зачем так сделано? Ну, как бы непонятно. И просто вот такая вот ремарка о том, что дело это не в сапуне, а дело в том, что износ, просто вот износ, и сапун поставлен слишком как бы далеко, и просто надо подрегулировать именно вот эти зазоры подбором распредвала и, ну, может быть, обновлением распредвала, и подбором вот этого Кампинион. И вот это вот в комплексе вполне вероятно, что даст какой-то такой положительный эффект. Такая история. Ну, с вами был мистер Ченнинг. Всем спасибо за внимание. Пишите комментарии. Будьте здоровы. Всем пока. А теперь батата на магнете Морелли. С инжектором я ничего не делал. Он когда такой, знаете, еще не до конца прогретый, он всегда так тарахтит. Ну и слышно, как он теперь ухает.